Стена эта граничила с квартирой, которая, как говорила хозяйка, пустовала уже несколько лет. На следующую ночь все повторилось, только теперь стук начался раньше. Тук. Я не отвечал. Тук-тук. Я все равно молчал. И вдруг раздался глухой удар, будто кто-то с силой ударил ладонью по стене. После этого тишина. На третий день я встретил соседку на лестнице и спросил: «А в квартире за моей стеной кто-нибудь живет?» Она побледнела. «Нет, там никто не живет, но я слышу стук по ночам». Она посмотрела на меня так, будто решала, стоит ли говорить правду. Потом тихо сказала: «Там раньше жил мужчина. Он жил один и постоянно стучал в стену. Говорил, что кто-то стучит ему из соседней квартиры». «И что с ним стало?» Она опустила глаза. «Его нашли в комнате. Он умер несколько лет назад». В ту ночь я решил не спать, просто сидел и ждал. Часы показывали 0:17, и снова раздалось. Тук. Я не двигался. Через несколько секунд еще 3 удара. А потом медленный скребущий звук по стене, будто кто-то проводил пальцем по бетону. И тихий стук совсем рядом. Не в стене, в мою дверь.